Вы на канале «Умно и разумно». Сегодня представлю вашему вниманию очень полезный и легкий в приготовлении сироп от кашля, который очень актуален в наше время для быстрого повышения иммунитета, который содержит в себе имбирь и лавровый лист, способствующий избавлению от назойливого кашля. Он обязательно поможет вам и успокоит ваш кашель. Известно всем о пользе лаврового листа. Для приготовления чая понадобится 5 лавровых листьев. Можете взять сухие, а также свежие. Хорошо измельчите лавровые листья, переложите в маленькую кастрюльку, налейте 2 стакана воды, добавьте немножко имбиря, нарежьте имбирь мелкими кусочками и отправьте к лавровому листу. Поставьте на огонь и доведите до кипения. Как вода закипит, уменьшите огонь и поварите 5 минут. Процедите, добавьте туда чайную ложку меда, хорошенько перемешайте и добавьте половинку свежевыжатого лимона. Известно, что лимон содержит в себе огромное количество витамина С. Чай такой следует выпивать 2 раза в день. Он также хорошо вам поможет от бессонницы. Следующий рецепт приготовления сиропа. Для его приготовления вам потребуется 10 лавровых листиков, 2,5 стакана воды. После закипания уменьшите температуру. Варите так минут 5. После того, как смесь настоится, процедите, добавьте туда меда, 2 десертные ложки. Хорошенько перемешайте и добавьте сок 1 лимона. Сироп налейте в чистую стеклянную банку и смешайте с каплями прополиса. Для взрослых рекомендуемая суточная доза составляет 2-3 столовые ложки смеси в течение дня. Для детей 4 столовые ложки. Хранить такую банку следует в прохладном месте. Надеюсь, эти рецепты помогут вам быть всегда здоровыми. Благодарю за внимание. Всем пока!